Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Вольноходец. И сегодня мы с вами прокатимся на монорельсе. Монорельс в Москве начали строить в начале 2000-х годов. Окончание строительства было произведено в 2004 году. По сути, на данный момент монорельс – это легкое метро. То есть даже скажем так, это метро наоборот. Мы поднимаемся на экскаваторе, чтобы попасть на платформу к поездам. А в метро надо спускаться. В метро мы едем под землей, а здесь мы едем над землей. То есть такое метро наоборот. С таким скрипом поезд прибывает на станцию. Мы отправимся от станции в выставочный центр. Надо сказать, что интервал движения поездов 30 минут. Всего на всей линии постоянно работают 2 поезда. То есть, грубо говоря, они отправляются в одно время с разных конечных станций и встречаются где-то посередине линии. Вагончики рассчитаны на 8 сидячих мест, но остальное можно стоять. Ну что ж, поехали. В самом поезде по шуму, конечно, более комфортабельные условия, но скорость, с которой он движется, хочется его выйти иногда и подтолкнуть. Ну а мы с вами проезжаем мимо телецентра Останкино. Здесь эта белая гладь, это замерзший Останкинский пруд. По-другому у него еще есть название Дворцовый пруд. Но сейчас на него не интересно смотреть, это просто белое снежное поле. А с другой стороны, если мы посмотрим, то тут уже видно Останкинскую башню. Здесь уже более интересно. Когда-нибудь мы на нее тоже залезем обязательно.
Ну вот, спустя 20 с небольшим минут мы наконец-то прибыли на конечную станцию Тимирязевскую московского монорельса. Сейчас вагоновожатый осмотрит поезд, и поезд уйдет на разворотную петлю. Отстоится там несколько минут и, соответственно, вернется опять на маршрут. Начало движения, как я и говорил, у них через каждые полчаса. То есть поезд отправляется отсюда в 15, в 15:30, в 16, в 16:30 и так далее. То есть все очень легко, поэтому если вы хотите прокатиться, планируйте так свое время. Кстати, большинство пассажиров, которые также приехали с нами на этом поезде, просто ожидают его тут же на платформе, что еще раз говорит о том, что в основе своей этот транспорт используется как экскурсионный, как такое развлечение. Типа как детский паровозик в парке аттракционов. Но тут масштабы маленько другие, поэтому и паровозик побольше, и парк побольше, ну и дети в большинстве своем побольше. Про станции монорельса. Все станции монорельса построены по индивидуальным проектам островного типа, кроме одной. Станция улица Академика Королева имеет 2 платформы по бокам. Но мы на ней обязательно выйдем, потому что наше путешествие закончится на ней. И поподробнее про нее расскажем, пока будем идти и спускаться с нее. Споры о целесообразности постройки монорельса и трат на него бюджетных средств не утихают до сих пор. На данный момент монорельс представляет собой ценность, наверное, только для любителей транспорта и таких экзотических транспортных систем в нашей стране, поскольку это, наверное, единственная дорога такого типа. Некоторые считают, что это самый неудачный лужковский проект. Некоторые оправдывают его тем, что это единственная связь по эстакаде над улицей Милошенкова и путями Октябрьской железной дороги 2 районов города. Другой такой связи нету. Хотя существует мнение, что можно было бы построить трамвайную эстакаду над путями Октябрьской железной дороги и также связать 2 района. И все было бы прекрасно, потому что скоростной трамвай, он реально скоростнее, чем монорельс на данном этапе своего существования. Ну а мы прибыли в конечный пункт нашего путешествия на монорельсе. Это станция улица Академика Королева. Значит, чем замечательна эта станция? На этой станции у единственной 2 боковые платформы. Остальные станции монорельса – это станции островного типа. Расположена станция на высоте 12 метров. И платформы на станции крытые. То есть вы видите, что полностью закрыта станция от ветра, от дождя, от непогоды. Под самой станцией проходит линия трамвая.
В 800 метрах от станции находится южный вход на ВДНХ, а также недалеко находится колесо Солнца Москвы. Про ВДНХ и про колесо обозрения у нас будет на канале отдельное видео. Обязательно смотрите, подписывайтесь. На станцию идут непосредственно два эскалатора, но сейчас они на ремонте. Как видите, станция, в общем-то, безлюдная. По сути, вышли только мы. Ну и бонусом, вот вам трамвайчик, который пролетает под станцией с нормальной скоростью.